Однажды что-то щелкает, и реакция становится необратимой. Это покушение на то, что не должно было случиться. Потому что я все время живу чужие жизни. Мужчины, женщины. Бесконечные шаги по пустым взглядам их черных дыр. Я не помню. Я устала. Женатый архитектор шептал мне в ухо: «Фрида, Фрида, Фрида, Фрида!» Я не Фрида. Я Мария. Мария, ты устала. Ты одержима. Я устала. Зачем ты снова пытаешься утопить свои печали? Ведь эти ублюдки умеют плавать. Я не помню. Поехали со мной. Едешь? Я никогда не рисую сны или кошмары. Я рисую свою собственную реальность. Это твоя Фрида, блядь! Где ты еще? Назвал меня, дал имя, и меня стало две. Я
И она. Мария. И Фрида. Надо отрезать одну. Чтобы я могла ходить, мне это надо. Это одно. Но это другое будет убито. Кто я? Какая я? Finding life rather dull.